формат в Москве. И в центре внимания здесь сегодня газовый камин. Да, он газовый, хотя выглядит как дровяной. Это камин голландской компании ДРУ, модель Маэстро 80×3. И лучше, чем я, подробнее вам об этой газовой каминной топке расскажет Александр Попов, представитель компании Flamen, которая поставляет продукцию ДРУ на российский рынок. Саша, привет! Привет, Жень! Несколько слов об этом потрясающем камине, возле которого мы сейчас сидим. Я не верю, что это газовое пламя, а не дровяное. Да, действительно, камин ДРУ очень интересная вещь, потому что он помимо своей эстетики, то есть вот этой картинки красивой очень пламени, он дает очень мягкое, приятное тепло и позволяет нам наслаждаться пламенем, причем легко управляемым пламенем, потому что мы можем управлять этим камином не только с пульта, но и со смартфона, с планшета. То есть, придя домой вечером вот в такое уютное, красивое интерьерное пространство, мы можем присесть на такие прекрасные кресла рядом с камином и не заморачиваться насчет дров и чего бы то ни было. Потому что, да, включить, нажать кнопку, да, и получить удовольствие. В данном конкретном случае мы находимся на стенде дизайнеров Екатерины Кирайт и Олеси Добрановой. Они создали это пространство, которое всем очень нравится, с такими интересными дизайнерскими решениями и красивыми материалами, прекрасная фактурами. Штукатурка. Да, и наш камин в данном случае здесь дополнил всю эту картину своим вот таким, своей реалистичностью, своим теплом, своим, ну скажем, такой яркой деталью, что ли, да, этого интерьера, которая никак не умаляет красоты всего остального пространства. Саш, а почему именно трехсторонняя топка? Это правда, что сейчас трехсторонние топки в моде? Да, действительно, трехсторонние топки сейчас пользуются наибольшей популярностью, причем это касается и дровяных каминов, и газовых каминов, и даже некоторые модели биокаминов, которые существуют с корпусами Evios Fire, они тоже популярны, именно трехсторонние. Я думаю, это связано с интересными решениями дизайнерскими, интерьерными, которые можно сделать с помощью таких вот каминных топок, и также позволяет быть уверенным в том, что это будет красиво и эстетично. Конкретно в этой модели примененное стекло Clearview, то есть это просветленное стекло, которое имеет специальное покрытие. Оно выглядит абсолютно прозрачно. Да, оно имеет специальное покрытие антибликовое, которое позволяет просматривать... То есть такое ощущение, что стекла здесь вообще нет. Да, как будто его нет. И некоторые из посетителей даже пытаются потрогать рукой, попользоваться случаем и, скажем так, пощупать огонь. Ну, я не знаю, это очень отчаянные люди. Это опасно. Кстати, это опасно, о безопасности, Саша. Многие все еще считают, что газовый камин это может быть как-то опасно. Вот люди побаиваются у себя ставить. Что ты скажешь по этому поводу? Мы все-таки говорим о продукции передовой компании. Да, действительно, продукция компании ДРУ известна уже с 50-х годов 20 века, то есть более полувека, о господи, уже 70 лет почти, да? Вот, они производят газовые камины, и, безусловно, накопленный опыт, накопленные технологии, передовые технологии, они позволяют говорить о том, что эти камины абсолютно надежны и безопасны. Здесь существует целая масса различных датчиков, блокираторов, клапанов, которые прикрывают подачу газа при возникновении каких-то проблем. Поэтому это абсолютно безопасно. То есть, может быть, такой камин даже чуть более безопасен, чем дровяной в некоторых случаях? В общем-то, можно так сказать, да, это так. Особенно с учетом того, что смотря кто монтирует. Да. Вот, поэтому если применять правильные, качественные, хорошие теплоизоляционные материалы, комплектующие к этому камину, дымоходные трубы, в данном случае коаксиальные дымоходы, и соблюдать все необходимые правила и предосторожности, да, то газовый камин, он не то что безопасен, скажем так, не менее безопасен, чем дровяной камин. Он даже, скорее всего, ты правильно говоришь, он даже более безопасен, чем дровяной камин. И плюс к тому, с точки зрения газа, то опять-таки современное газовое хозяйство, оно достаточно безопасно и контролируется очень четко, поэтому я думаю, что никаких проблем в этом нет.
Я сам лично могу сказать, что честно и откровенно, первоначально были определенные опасения, но после того, как я начал ими, собственно, пользоваться активно, да, это уже получается 6-я, наверное, выставка, когда мы показываем газовый камин. Каждый раз мы его монтируем заново, каждый раз мы его разбираем и собираем, различные модели причем. Я могу вам сказать, что ничего в этом такого опасного, сложного и в общем-то нет, и для специалиста это совершенно нормальная, но если речь идет продвинутая техника. об оборудовании нового поколения, то есть Да. если вы хотите приобрести газовый камин, то это должен быть правильный производитель. Безусловно, это очень важно. Это, пожалуй, самое главное, потому что очень популярно сейчас копирование. Да. Вот. В том числе и газовых каминов. Но я хочу сказать, что газовый камин, например, компании DRU, это очень сложный технический прибор, состоящий из многих компонентов, компоненты которые, скажем так, в своем комплекте, в своем всеобъемлющем, да, таком целом, это сложная вещь. Каждый по отдельности, безусловно, это достаточно простое, но они сбалансированы между собой, и именно это позволяет быть уверенным в качестве этой продукции и в том, что это абсолютно безопасный и надежный прибор. То есть повторить каждый из компонентов, безусловно, возможно, но соблюсти все пропорции и объединить это все воедино, чтобы это был сбалансированный, качественный и автономный прибор, это крайне сложно. Но у ДРУ это получается. Да, безусловно. Они не останавливаются на своем пути. Сейчас существуют еще более новые, более современные модели, которые позволяют даже, скажем так, улучшить картинку, которую мы с вами видим сейчас. Еще лучше? Да, то есть там есть... Мне кажется, здесь уже безупречно. Светодиодные специальные 3D-подсветки, которые позволяют добавить игры пламени. И, например, летний режим, который позволяет, не растапливая камин, получить картинку, скажем так, вполне себе реалистичную игры пламени. Так что вот такой интересный симбиоз электрики, видео и, собственно, вот огня. Это вот как раз компания DRU сейчас современная. Ну, мне очень нравится эта топка Maestro 80×3, правильно я ее называю? Все верно. Саша, спасибо, что рассказал нам про эту топку и про компанию DRU. А я напомню, мы беседовали с Александром Поповым, представителем компании Flaman, которая поставляет продукцию ДРУ в Россию. Мы на выставке Батимат. И спасибо, что смотрите, и оставайтесь с нами.